Друзья, приветствую! Сегодня хочу вас познакомить с квартирой, которых у нас еще не было. Квартира сделана в дизайнерском ремонте, и все, что вы увидите на этом видео, остается вам в подарок. Остается только прийти, поставить тапочки и начинать жить. При входе нас встречает большая обувница, поместительная. Я вас обманул, даже тапочки тоже есть. Остаются новым хозяевам. Проходя дальше по квартире, нас встречает большой глубокий шкаф-купе. Здесь помещается вся верхняя одежда. Ну и другие принадлежности спальни можно тоже разместить. Обратите внимание на стены. Красивые, шикарные картины. Сердце, конечно, этой квартиры у нас кухня. Пройдемте. Ложки, вилки, тарелки. Это все остается новым хозяевам. Конечно, хозяюшек порадует эта варочная панель. Красивое украшение. Доски, ножи. Все это остается в квартире. Встраиваемая техника. Высокого качества и надежности. Все работает. Посудомоечная машина, холодильник, духовой шкаф, микроволновка. Смотрите, в квартире теплый пол. Установлено индивидуальное газовое отопление, что помогает экономить на коммунальных платежах. Котел также установлен. Обратите внимание, что в каждой комнате можно отрегулировать свою температуру. Летом данную квартиру будут остужать кондиционеры. В каждой комнате он также установлен. Пройдемте дальше на лоджию. Обратите внимание, диван шикарный, красивый. Ой, и не хочется с него вставать. Здесь у нас лоджия. Лоджия с выходом на балкон. Все открывается. И здесь у нас находится детский сад. Если у вас маленькие детки, вы можете наблюдать, как они будут отдыхать. Мы находимся в ЖК «Черное море». Самая главная фишка этого ЖК, то что есть зона барбекю, детские площадки, спортивные площадки. Территория закрыта будет. Все парковочные места будут находиться вокруг дома, то есть не проезжая. Безопасность детей превыше всего. Обратите внимание, какая красота остается в этой квартире. Все продумано до мелочей. Честно, если бы не мой дом, ее бы купил бы себе. Смотрите, кухня у нас 23 квадрата, общая площадь дома 90 квадратов. И у нас две комнаты, одна детская, другая спальная. Пошлите. Вот эта комната поменьше, я думаю, это больше для детей. Тоже шкафы, все продумано до мелочей. Красивая картина, да? Мне нравится. Как и говорил, в каждой комнате сплит-система, то есть летом будет очень комфортно здесь находиться. Также продумано для телевизора. Осталось только установить. Это единственная комната без телевизора. Родительская спальня – это, конечно, самое уютное место в квартире. Матрасы тоже высокого качества. С удовольствием здесь будете проводить время после тяжелого рабочего дня. Для хозяюшек есть уютное зеркало, телевизор есть, тоже работает, все полностью. Самый большой плюс – в этой квартире еще никто не жил. Все абсолютно новое. С этой комнаты также есть выход на балкон, где можно проводить хорошо время. Честно, все идеально сделано, качество материалов высокого уровня. Мне безумно приятно здесь находиться, проходите. Искусственный мох на стенах, дизайнерское тоже решение. Душевая кабина, полотенцесушители, очень теплые, санузел. Здесь мыльницы, корзина для белья. Все работает. Красота неописуемая, подсветка. Пойдемте второй санузел. Небольшой, уютный, но тоже продуманный до мелочей. То есть отдельный кран. Друзья, еще раз повторюсь, все, что вы видите на этом видео, остается новым хозяевам. Цена квартиры на сегодняшний день, 17 ноября, всего лишь 15 990.